Вы еще молодые и всего этого не помните, а ведь Путин начинал не с этого. Дорогие соотечественники, сегодня на меня возложена обязанность главы государства. И даже не с этого. Вы уж меня извините, в туалете поймаем, мы и в сортире их замочим. Мощное восхождение Путина началось вот с этого. Да. Ходите. Вы уже в душе были? Да, крупнейший секс-скандал 90-х, который растоптал карьеру генпрокурора Юрия Скуратова, это внезапно Путин. Тот самый, который, придя к власти, хорошо закрепился на троне, а потом начал в неимоверных масштабах сыпать цитатами о нравственности, морали и чистоте. Семейные ценности для нас, для России и ее граждан остаются непреложными. Мы не будем их приводить. Для всего российского общества дороги, крайне значимы традиционные семейные ценности. Ладно, почувствуйте себя путинскими чиновниками, ведь у них ни одна встреча с начальником не обходится без этого. Хотел бы выразить вам благодарность от имени Русской Православной Церкви и от себя лично за ваше неизменное внимание к духовной жизни людей. Ну и для полного счастья вот вам еще Вячеслав Володин. Он тут грозит Америке. Не надо нам навязывать чуждые ценности. Вы свои разрушили? Посмотрим, чем это все закончится. Так и живем. Куда ни плюнь. Ценности. Ценности. И такого добра навалом. И в это же время, что если я скажу, что Путин очень ценит отечественных проституток. И это не слух. Он даже хвалил их публично. Знаете, я с трудом могу себе такое представить, что он побежал в отель встречаться с нашими девушками с пониженной социальной ответственностью. Хотя они, безусловно, и они у меня самые лучшие в мире, безусловно. Это не подделка и не генерация. Да, высказывание с иронией. И оно про Дональда Трампа и слухи о его связях с разными девушками. Путин просто не мог коллегу не подколоть. Прям стендап-комик. Which of these mushrooms, orange mushrooms, would most represent the commander-in-chief of the United States military? Но в этом видео мы покажем и расскажем, как секс-работницы привели российского президента к власти в первые годы, как они помогают его друзьям-олигархам и даже ему самому в разные годы правления. Любители жареного, ваше время пришло. Но перед этим еще немножко морализаторства от Путина. Кто из вас без греха, тут пусть первым бросит в меня камень. Это совсем недавнее. Желая поумничать перед журналистами, Путин сказал о себе цитатой Христа, раз так примерно в 100-й. Кто из нас без греха или кто из вас без греха, пусть первым бросит в меня камень. Кто из вас без греха, как известно, помните, да, то пусть первый бросит в нее камень. Если вы еще не поняли, Путин реально дико любит эту цитату. Но смешно, что в Библии Иисус говорит так не о себе, а о женщине, увлеченной в прелюбодеянии. Однако никто и никогда не сказал про это самому Путину. А может быть, он знает и передает так привет другим девушкам, которые на заре президентства помогли ему самому. Лика тоже прекрасная девушка. Несмотря на всю непристойность, эти исторические кадры были показаны по телевизору в 90-е. В главной роли генпрокурор России Юрий Скуратов. Вместе с ним в этом порнофильме две девушки, которые оказывают ему интимные услуги за деньги. До вынужденного дебюта в жанре Юрий Ильич занимался совсем другим. Он расследовал в качестве генпрокурора воровство в Кремле. Те деньги, которые ушли из бюджета, из легального, из государственного, так сказать, кармана, они, надо об этом прямо еще раз это подчеркнуть, они стали сегодня самым мощным источником финансирования криминальных структур. Тогдашнему президенту страны Ельцину поначалу нравилось, как Скуратов охотится на чинуш, олигархов, он покусывает Чубайса. Однако в конце 90-х Скуратов хватил лишнего и стал выяснять, кто воровал на масштабном ремонте кремлевских покоев. А ответом весной 99-го года был слив компрометирующего видео. Интернет тогда был развит слабо, поэтому компромат крутанули в ночном выпуске новостей, зато в федеральном эфире. Пересказать
масштаб того скандала просто невозможно. Его обсуждали все и везде. В историю вошла и фраза, которую ведущий программы «Вести» объявил репортаж. Человек, похожий на генерального прокурора. Человека, очень похожего на генерального прокурора Российской Федерации в обществе девушек по вызову. О том, как придумывалась страшная месть прокурору, в книге «Царь» собственной персоной ее авторы Роман Баданин и Михаил Рубин пишут так. Когда к 1998 году Скуратов начал проявлять признаки независимости, его тут же решили убрать. С каждым днем конфликт обострялся, и генпрокурор вызвал на допрос жену и дочерей Ельцина. Под подозрение также попал глава управления делами президента Павел Бородин и его хороший знакомый, будущий президент Косово Бирджет Пацоли. Поводом стало так называемое дело Мобитекс – расследование взяток при реконструкции Московского Кремля. Левая оппозиция в России жаждала отомстить слабеющему Ельцину за свой проигрыш на президентских выборах 1996 года и всячески поддерживала Скуратова, который начал допрашивать ельцинское окружение. Я почти физически ощущал, что активность правоохранительных органов для некоторых стала как кость в горле. Почему в ролике о нравах путинской власти я так подробно рассказываю о том, что случилось при Ельцине? Да потому что месть Скуратову организовал никто иной, как Владимир Путин. Дело в том, что Путин был глубоко вовлечен в дело Скуратова. Ну вот это дело расследовал Путин. По-моему, сильно понравился президенту Ельцину. И, наверное, они тогда на него обратили пристальное внимание. И это тоже из книги «Царь собственной персоной». Все дело в том, что именно Ельцин и стоял за атакой на Скуратова. А исполнителем этой грязной миссии был назначен другой посетитель президентской палаты. Директор ФСБ Владимир Путин. В начале 1999 года контролируемый левыми парламент отказался уволить Скуратова. Тогда-то к делу подключили Путина и девушек, развлекавших человека, похожего на генерального прокурора, на конспиративной квартире в центре Москвы. Сегодня директор ФСБ Владимир Путин сообщил журналистам, что скандальная видеокассета с изображением человека, похожего на Скуратова, подлинная. Другими словами, на ней заснят именно генеральный прокурор. Мое мнение по этому вопросу известно. Оно соответствует мнению президента и премьер-министра страны. Юрий Ильич должен уйти в отставку. Интересно, что полковник Путин был назначен еще и главой Временной комиссии по расследованию инцидента с проститутками, как писали в книге все те же Баданин и Рубин. Кремль, бывает, создает временные комиссии по большим поводам, вроде природных катастроф или террористических актов с множеством жертв. Но чтобы за несколько часов организовать представительную комиссию по факту адюльтера, такого ни до, ни после не бывало. Все указывало на то, что на Путина возложена очень ответственная задача – слить генпрокурора. Путин с поставленной задачей превосходно справился. Причины грязной атаки на генпрокурора были понятны и тогда, и именно поэтому даже после публичного позора он умудрялся еще долго цепляться за публичность и остатки авторитета, и даже пойти кандидатом на президентские выборы. И все же его звезда закатилась, а вот путинская взошла. У новоизбранного президента есть прекрасные качества, необходимые лидеру великой страны. Решительность, ответственность, здравомыслие, умение прислушаться к чужому мнению. Таким образом, 99-й год дал старт сразу двум вещам – карьере президента Путина и эскортницам, как части российской политики. Будем честны, использовать продажную любовь и несчастных девушек в качестве наживки придумал не Путин, а его родное КГБ, ставшее Федеральной службой безопасности. Сам он ушел на новый уровень, а вот чекисты продолжили действовать как в советское время. Как у них принято говорить, подкладывать девушек. Сегодня в нашем эфире по-настоящему взрывное видео, которое оказалось в центре крупнейшего скандала и масштабных споров между США и Россией. С обеих сторон несутся страшные обвинения, а тактика напоминает о временах холодной войны. В 2009 году в США страшно удивились. Россия решила вернуться к оружию холодной войны, а именно использованию эскортниц для расправы над американским дипломатом. Вот взять в руки те же «Известия» там, или «Комсомолку», да, это же... полистать там, покопаться, в этом есть кайф какой-то, правда? Именно любимая путинская газета «Комсомольская правда», от которой он испытывает кайф, вышла с игривым заголовком «Клубничка. Грех дипломата». Оцените слог и представьте, как кайфовал от прочтения Путин. В Рунете появилось новое скандальное видео, запечатлевшее амурные похождения одного из американских дипломатов в Москве.
Кто его снял, не знаем, но факт неопровержимый. Второй секретарь политического отдела посольства США в Москве Кайл Хатчер, солидный женатый человек, в свободное от работы и от семейной жизни время вовсю балуется с цыпочками. Любимая деталь желтых журналистов – то, что Хатчер отвечал за вопросы религии и поддерживал официальные контакты с иерархами религиозных конфессий в России, в том числе на самом высоком уровне. Видеороликом гордилась не только комсомолка. Его показал и телеканал ABC News, потому что его корреспондент провел расследование секс-компромата на Кайла Хатчера. Хатчера попал в камеру видеонаблюдения в Москве с мобильным телефоном. В видео вмонтирован и его созвон с некой русской девушкой. Они договариваются о встрече. Да, нашел. На экране появляется ее фото топлес. Хатчер говорит, что аудиодорожка и видео появились несколько лет назад. Он признал, что делал подобные звонки, когда приезжал в Москву с частным визитом. Далее на видео все тот же Хатчер в нижнем белье в номере отеля, где он недавно останавливался. Свет гаснет, а мужчина и женщина занимаются сексом на кровати. Эта часть видео сфабрикована, как утверждает Хатчер. В репортаже скандальное видео комментирует Дэвид Мейджор, бывший агент контрразведки Федерального бюро расследований США. После просмотра записи у него не возникло сомнений. Это стопроцентная операция ФСБ и подделка. К тому же он заявил, что кадры в отеле кажутся ему особенно неубедительными. В том, что это произведение искусственного монтажа, не сомневались ни в американском посольстве, ни в Вашингтоне, как и в авторстве этого шедевра. Дело в том, что перед выходом этого видео Хатчер отбился от вербовки, и его пытались заставить работать на Россию. Наказание за отказ – компромат от ФСБ. Это абсолютно точно на 100% операция ФСБ. Они метят дипломатов, которые могли бы быть им полезными. На что бы вы пошли, чтобы это не оказалось в интернете? Но это же грязный приемщик. Конечно, грязный. А кто вообще сказал, что такого рода дела обходятся без грязных приемщиков? Американцы стояли за своего коллегу до последнего, отправили протест в российский МИД, а Госдеп поспешил назвать его в числе лучших дипломатов из тех, что работают за границей. Но это уже мало интересовало российские спецслужбы. В том же 2009 году они скомпрометировали и британца Джеймса Хадсона в Екатеринбурге. Британское издание The Times писало, как подозревают в официальных британских кругах, эти сцены, отснятые в одном из борделей Екатеринбурга, были запечатлены на видео либо с целью шантажа Хадсона, либо чтобы унизить Британию, а стоят за этим, скорее всего, сотрудники ФСБ. Появление видеозаписи с Хадсоном на крупном новостном портале указывает, что российские власти как минимум молчаливо одобрили ее огласку. Это написал Times. В отличие от американцев, англичане не стали бороться за доброе имя своего дипломата. А Россию он тогда спешно покинул. Путин в восторге. Они не чувствуют краев, как у нас в народе говорят, и могут довести до серьезных последствий. Чекисты с давних времен называют компрометирование своих врагов проститутками изящным термином «медовая ловушка». Апогеем таких операций стала атака на оппозицию в 2010 году. В тот год провластные блогеры при посредничестве ФСБ опубликовали видеозаписи с участием российских оппозиционеров. Среди них националист Александр Белов, писатель Эдуард Лимонов, драматург Виктор Шендерович. На всех видео каждый из них занимается сексом с девушкой, которая представилась им как Катя Муму, настоящая фамилия Герасимова. Была она и в компании с Ильей Яшиным, взяла за компанию подругу Настю Чукс. Но публиковать такое видео его создатели не стали. Зато сам Яшин о произошедшем рассказал подробно. Катя Герасимова по прозвищу Муму. В 2008 году она модель в одном из столичных агентств и гоу-гоу-танцовщица в ночном клубе. Ну а кроме того, как выяснилось позже, сотрудница ФСБ, работа которой – создавать компромат на критиков власти. Жарким августовским днем 2008 года Катя пригласила меня в гости и встретила на пороге в компании еще одной симпатичной девушки. Отказаться от секса втроем я не смог. Признаю, грешен. Но когда Катя достала огромный пакет с секс-игрушками, немного напрягся. Поверьте, я не ханжа и понимаю, что у девушки могут быть разные игрушки. Но в пакете была такая огромная коллекция, что это вызвало подозрение. А вот когда в комнате появились наркотики, сомнения исчезли вовсе. Я понял, что вляпался в ту самую медовую ловушку, о которой до сих пор слышал только в кино. Честно говоря, я думал, что вот прямо сейчас в квартиру вломятся оперативники, и мне придется доказывать, что кокаин не мой. Но этого не произошло, и квартиру я покинул буквально на ходу, натягивая джинсы.
Почему публиковать то видео с Яшиным ФСБшники тогда не стали, понять несложно. Видимо, поняли, что подобный ролик с участием неженатого парня и 2 девушек вряд ли вызовет осуждение, скорее зависть. А остальные участники видео переживали историю острее. Бывший национал-большевик и скандальный писатель Эдуард Лимонов пытался показывать, что ему все равно. В конце концов, в биографических книгах он описывал и не такое. Показательно радовался комментариям в интернете. А Лимонов, мне кажется, даже выиграл 67 лет от молодуху. И все же через пару лет после этой истории Эдуард Лимонов ушел из оппозиции и последние годы жизни только и делал, что ругал оппозиционеров и похваливал власть. Женатый отец Виктор Шендерович переживал историю тяжелее всех, а потому и видео с ним разносили по интернету чаще, чем с кем-либо другим. Спустя десятилетия он отвечает на вопрос о той провокации нервно. Вот это-то и прискорбно, что в ситуации, когда произошла уголовщина, уголовщина в отношении меня, тяжелая уголовщина, не на штраф, а на тюремное заключение, вторжение в частную жизнь, злоупотребление, вот это все показывают, по телевизору это показывают. Да. ВГТРК Скобеева, да, с муженьком своим показывали в 2014 году. Так вот, происходит наглая, чудовищная уголовщина, а вас волнует то, что я изменял жене. В ходе ФСБшной операции спецслужбисты пытались поймать и других людей. Провалов было много. Журналист Илья Барабанов вовремя понял, что участвует в провокации, и дал девушке отпор. Комичнее всех победил систему политолог Дмитрий Орешкин. Встретив эффектную девицу, которая всячески оказывала ему знаки внимания и тащила к себе на квартиру, он вместо этого привел ее к себе в гости, напоил чаем и познакомил с женой. Известно, что после всех этих приключений Екатерина Герасимова уехала из страны, даже немного сменила внешность. Стоял ли за ее приключениями Путин, или это всего лишь шуточки скучающих ФСБшников? Ответ все в той же книге Рубина и Баданина. Порнографические сцены, снятые скрытой камерой, не стеснялись показывать по государственному телевидению и на сайте пропутинской партии «Единая Россия». Катя предлагала гостям на время секса надеть одну и ту же легко узнаваемую шляпу. По всей видимости, это было призвано показать, что все мужчины спали с одной и той же девушкой в одном и том же помещении. Демонстрируя эти кадры по государственному телевидению, ведущие особо упирали на аморальность оппозиционеров. Они обманывали семьи, они антиподы президента Путина, пекущегося об истинных традиционных ценностях. Всем было очевидно, что за провокацией стоит Кремль, а единственная цель кампании – помочь Путину на приближающихся выборах 2012 года, на которых российского царя ждали первые серьезные проблемы. Это важная деталь. Вы только представьте, руководство путинской предвыборной команды или он сам дает отмашку: наснимайте похабных видео про самых разных оппозиционеров и передайте ему максимальную огласку. А следующие пункты все в той же программе: открыть церковь, школу или дать благотворительное выступление. И ведь ничего даже не ёкает. I found my thrill on Blueberry Hill. Медовая ловушка. Это даже звучит игриво, но по сути это страшное оружие, причем с обеих сторон. Для наживки спецслужбы нередко используют женщин, которые попали в безвыходное положение и вынуждены сотрудничать. Про жертв и говорить не приходится. Им рушат карьеры и репутации. Яшин рассказывает, что едва не попался еще раз. В 2015 году произошла очень тревожная история, которой я тоже хочу с вами поделиться. ВКонтакте я получил сообщение от некой девушки. Знакомая ситуация. Модельная внешность, симпатичная и очень живой интерес к политике и конкретно к моей персоне. Красотка интересовалась моей работой, хотела помогать на выборах и выражала всяческую поддержку. Но выяснилось, что девушка живет в Крыму. Она приглашала меня в гости, рассказывала, как красиво летом на полуострове, как здорово мы проведем время. Надо просто приехать. Наученный предыдущим опытом, я, конечно, никуда не поехал и постепенно свел общение на нет. И вот спустя несколько месяцев девушка снова мне написала, признавшись, что познакомилась со мной по заданию оперативников ФСБ. Ей поставили задачу соблазнить меня, выманить в Крым, где должно было что-то произойти. Что именно, непонятно. Но ложью будет сказать, что люди из путинского окружения используют проституцию только в рабочее время, исключительно для создания медовых ловушек, а потом моют руки и идут домой к любящим женам. Как раз наоборот.
Они аплодируют нравоучительным путинским речам, а потом занимаются тем, что на языке его коллег из КГБ называлось «аморалка». Это расследование мы сделали случайно. Я не оговорился, случайно, что делает всю эту ситуацию еще более дурацкой и странной, но не менее коррупционной. В 2018 году ФБК выпустил расследование и запустил скандальную историю, которая осталась под названием «Рыбка-гейт». Имя ей дала Настя Рыбка, она же Вашукевич. Девушка из эскорта, которая хвасталась в своей книге «Дневник по соблазнению миллиардера или клон для олигархов» и соцсетях тем, что соблазнила олигарха Дерипаску. И ведь действительно сделала это. Он устраивал кастинг. Точнее, его помощники устраивали кастинг. Для постели? Нет, не только для постели. Вы сейчас с шиком сидите, этими приятными губками, задаете вопросы. Но по большому счету это проституция. То, с чего вы начали, это проституция. Расследование ФБК набрало больше 14 миллионов просмотров. Там много сочных кадров. Например, о том, как Рыбка и ее коллеги врываются в московский штаб Навального. Или то, как сама Настя жмется к Дерипаске на яхте. Но его моральный облик давайте обсудим позже. Сейчас речь о другом. It's a news for idiots, if you don't understand. Гораздо интереснее, что в кадр Рыбки, которая все время снимала Дерипаску, попала рыбка покрупнее. Тот проводил время на яхте не только с Настей, но и неким Сергеем Эдуардовичем, которого часто упоминал и к которому часто обращался. Случайных людей в таких компаниях не бывает. И ФБК во главе с Алексеем Навальным сумели вычислить, кто этот человек. Ответ один. Охотница Настя и так прекрасно знает, кто такой Сергей Эдуардович. Потому что Сергей Эдуардович сидит во время этого разговора рядом с ней на яхте. И это Сергей Эдуардович Приходько, заместитель председателя правительства Российской Федерации. Приходько не широко известный, но крайне влиятельный российский чиновник, всю жизнь проработавший на госслужбе. В конце 90-х он работал заместителем руководителя администрации президента. Первым заместителем руководителя в это время был, кстати, Путин. Так, благодаря нескольким постам в интернете и книжке не самого пристойного содержания, стало известно о коррупционных связях. Один из виднейших олигархов страны развлекает на своей яхте одного из главных людей в правительстве. ФБК вычислил даже маршрут яхты, на которой гоняли эскортница Рыбка, олигарх Дерипаска и чиновник Приходько. В любой нормальной стране отставка случилась бы в течение суток, по крайней мере у последнего. А уж учитывая образ консервативного государства со строгой моралью, можете себе представить. В своей книге Настя Рыбка называла Сергея Приходько псевдонимом «Папа». Поведала, что тот почему-то одевался пограничником и вел себя развязно. Пограничник руководит миллиардером, и миллиардер не может вставить слово, когда папа нагло клеит его женщину? Что это? Я озадаченная. Он действительно реальный персонаж и действительно был очень влиятелен. Важная кадровая новость. Президент России по представлению премьер-министра назначил Сергея Приходько вице-премьером и главой аппарата правительства. Об этом сообщил пресс-секретарь президента Дмитрий Песков. Ранее Приходько занимал пост первого заместителя руководителя аппарата. Напомню, предшественник Приходько Владислав Сурков ушел в отставку по собственному желанию. Соответствующий указ Владимир Путин подписал 8 мая. На госслужбе Приходько провел не один десяток лет, Путин ему безмерно доверял. Он имел даже доступ к ежегодному посланию президента еще до того, как сам президент его зачитывал перед федеральным собранием. Ну и, конечно же, у такого человека была почти безупречная репутация до скандала с Рыбкой. Редкий случай. Обычно российская власть использовала эскортниц для того, чтобы с кем-то поквитаться, а тут эскортница подвела под удар влиятельного чинушу. По большому счету, на такое надо было ответить бы по-мужски, но останемся в рамках правового поля. Так Приходько ответил через сутки после выхода расследования. Но ни по-мужски, ни как-то еще он так и не ответил ни на ролик ФБК, ни на другие откровения Рыбки. Та рассказала о своей коллеге, которая переспала с Приходько, женатым, между прочим, мужчиной. Ну, в том плане, что ей, видимо, что-то хотелось от Приходько, ну и она понимала, что нужно... получить что-то через постель. Ну, в принципе, так делают вон все девушки Москвы. Они там, чтобы в кино продолжать ходить, отсосали по-быстрому. Это была только одна Ксюша, кто решился на Приходько. Ну, почему одна Ксюша? Скажем так, ну, все же понимают, что
ну, люди определенного там положения, состояния, даже если вы не знаете, кто это такой. То есть, ну, я как бы жалею, что я не переспала с Приходько, правда. Судиться с ФБК принялся Олег Дерипаска, он же добился удаления расследования из множества СМИ. Приходько быстро стало не до этого, у него стало развиваться тяжелое заболевание. В 2021 году всесильный Сергей Эдуардович скончался. В телеграмме на сайте Кремля Путин соболезновал так: «Человек большого таланта и душевной щедрости, яркий представитель отечественной дипломатической школы. Широчайший кругозор и управленческий опыт Сергея Эдуардовича были востребованы на самых разных, но неизменно важных и ответственных направлениях государственной работы». Помнится, много лет назад Путин поучаствовал в том, чтобы выгнать из власти человека, который попался с эскортницами. Но времена изменились, и если надо, то он с такими сотрудничает. Проказы Приходько – это легкие шалости на фоне того, что вытворял его друг Дерипаска. Тот, один из многолетних путинских олигархов, настолько родной, что Путин 15 лет назад устраивал ему публичную выволочку, но даже после этого не уволил. Пишите. Идите ко мне. Только ручку мне, видите? Олигарх Дерипаска на виду все путинские годы. И, конечно же, российские спецслужбы знают про него все. Не только про приключения на яхтах. В этом году у издания «Важные истории» вышло видео про несовершеннолетних девушек, которых завлекали, а точнее принуждали к занятию проституцией. Именные голоса пришлось изменять. Там большая территория была, большой частный дом. Меня встретила женщина, которая отвела меня в комнату, накормила и уложила спать. Потом я разбудила Дерипаска, и с ним у меня был половак. Так, у вас что был половак? А в какой форме? Естественно. А вы понимаете, что такое в естественной форме? Да, без освещения. И если в случае с Приходько ход расследования дала одна книжка и один инстаграм-аккаунт, то тут все началось с уголовного дела размером в 25 томов. В 2019 году в Ленинградской области его возбудили против нескольких человек, которые утаскивали в проституцию несовершеннолетних девушек. В материалах более 30 эпизодов преступной деятельности, а еще целая сеть по привлечению несовершеннолетних к проституции. Девушек искали под прикрытием региональных конкурсов красоты, через модельные агентства, сайты знакомств и тематические группы в мессенджерах. Подробностей много, но главное, в материалах фигурирует миллиардер Олег Дерипаска. Однако его убрали из обвинительного заключения. В Дерипаске мы нашли много свидетельств, которые могут, я сейчас специально буду оговариваться, да, я думаю, мы прекрасно понимаем почему, то есть он мог действительно этим пользоваться. О чем, какие есть доказательства? Есть уголовное дело, в нем есть переписки до того, как это дело было заведено. То есть полиция прослушивала сутенеров, прослушивала девочек, их телефоны и так далее. И до того, как были первые задержания, Дерипаска упоминался и как аббревиатура ОД, и как Олег Дерипаска, и как еще его неправильно называли Дерибаска и так далее. Он упоминался дальше. Видеодопросы сутенеров, пострадавших. Они четко рассказывают его, называют его фамилию, рассказывают обстоятельства дела. Эти обстоятельства в случае с Лизой Поповой, некоторые из них мы подтвердили по открытым данным. Например, Лиза Попова рассказывает, что Дерипаска подарил ей, якобы Дерипаска, подарил ей после секса часы Apple Watch, и мы нашли фотографии буквально через несколько недель после этого случая в ее соцсетях, фотографию с этими часами, а потом объявление с ее номера на Авито, потому что она хотела их продать, и она рассказывала в прослушках, что она продала эти часы своим подругам. Будем честны, Дерипаска состоятелен и уверен в себе. Он, как рассказывают, действительно популярен у некоторых девушек. Как говорила Настя Рыбка, с ним многие хотели и бесплатно. Я ему говорила, типа, ты меня любишь? А он типа, посмотри, пожалуйста, ты мне ничего не расцарапала. У него, видимо, жена есть. Чувак молодой? Ну, 40 лет. Он очень похож на Олега Дерипаску. Для меня идеал это Олег Дерипаска. Деньги ты отдал? Он мне сейчас 150 тысяч на карту перевел. А ты не можешь сказать, что ты не будешь ездить за такие маленькие бюджеты? Ты видела свой возраст, свою внешность? Не знаю, почему так мало. Потому что очень много человек, которые стоят за мной. Потому что я-то маленькая, и немногие согласятся со мной работать.
Но почему же в таком случае Дерипаска хотел себе кого-то покупать? Оказывается, он падок на девственниц и готов платить тем, кто их ему станет поставлять. Организаторы досуга шли на реально мерзкие вещи, чтобы порадовать состоятельного клиента. Ведь, как они сами говорили, девственницу можно продать только один раз. Они регулярно делали процедуру, которую называли заправка. Девочкам, школьницам в том числе, и главной Лизе Поповой, которая главная фигурантка, тоже давали, либо это был пакет, либо это специальный шприц был, который перед сексом они вводили в влагалище, и в момент контакта с мужчиной там была красная жидкость, она вытекала на простыни, и девушка делала вид, что ей больно, ее учили, что говорить, скауты, в том числе Титова. Это все есть в показаниях, материалах дела, и нам об этом тоже рассказали потерпевшие, что их учили, как изображать девственницу, показывать кровь и так далее. Иногда еще им давали специальные средства, таблетки или жженые квасцы, которые тоже вводятся во влагалище, они сужают его для имитации, что это девственница, и это довольно болезненная процедура. Есть в материалах дела много разговоров, где девушки рассказывают, жалуются сутенерам, что им больно, как им плохо, а те им говорят: потерпи, это пройдет, это не страшно. Преступники еще и подделывали документы девушкам, чтобы занизить или завысить их возраст в зависимости от пожеланий клиентов. Поэтому тут вы можете, наверное, вступиться за Дерипаску, но если хотите. Может, он не знал, что спит с детьми. Показания пострадавших, однако, говорят, что это не так. И Дерипаска, и его помощники железобетонно знают, сколько нам лет. Менеджеры смотрят документы девушек, а сам олигарх знает, потому что он планомерно записывает девочек в университеты. Ну и коронная. Мог ли не знать про все это Путин? Нет, не мог. Его любимая ФСБ уж что-что, а следить за своими умеет. Уголовное дело с фигурантом Дерипаской было 5 лет назад. Важные истории и верстка обнаружили и опубликовали данные о его причастности сейчас, но чекисты и Путин, конечно же, были в курсе давно. Что ж такого? Вот майская поездка этого года Путина в Китай. Он показывает Си Цзиньпину Дерипаску и что-то ему радостно рассказывает. Вряд ли про педофилию. С другой стороны, если убрать из окружения Путина старых развратников, он, видимо, останется совсем один. Что касается Сечина и его неявки в суд, если здесь есть какое-то нарушение закона, то закон должен соответствующим образом отреагировать на это. Игорь Сечин с Путиным больше 30 лет, еще с ленинградских времен. Впечатляющая верность. А вот с женщинами ему так не везло. В 2011 году он развелся впервые. Спустя 6 лет новый удар. 2017 год. Игорь Сечин разводится еще раз, на этот раз со своей второй женой Ольгой, ради которой за 6 лет до того бросил предыдущую супругу. Как писала пресса, Ольга сбежала от Сечина к итальянскому автогонщику. Второй развод стоил уже немолодому путинскому служке куда дороже, чем первый. Кроме финансовых потерь, была и сердечная боль. Роскошную яхту, тайком купленную для возлюбленной и названную «Принцесса Ольга», Сечин оставил себе, но переименовал в настоящую любовь. Сверхдорогой дом в Подмосковье, построенный для Ольги, брошенный муж до основания снес, а на его месте, не считаясь расходами, поставил новый. Силуэтом новый дом напоминает букву «Ж», отчего в народе его прозвали «жопой». Впрочем, настоящей жопой для Сечина стало то, что над ним потешались все вокруг. Так нередко случается с мужьями-рогоносцами. Игорь Иванович дважды женился и разводился. Сейчас его сердце, судя по всему, свободно. Но на свидание он не ходит и в Тиндере не сидит. У Сечина другие способы общения с девушками. Глава Роснефти все-таки. Об этом рассказал ФБК в своем расследовании. Внимание, это авторский монтаж из того самого расследования. Дорогие друзья, добрый день. Что для нас главное? Наши коллеги обнаружили нечто даже больше, чем сеть борделей, ведь им оказалась госкомпания «Роснефть». И именно в ней на административных должностях, да с высокими зарплатами, числится несколько десятков, скажем так, молодых женщин без необходимого опыта и квалификации. Ну или прямо, на хлебных местах Роснефти заняты эскортницы. Даже не знаю, как к этой теме приступить. Личное эскорт-агентство
Настоящий сеченский спецназ, состоящий из 20-летних моделей. Эскортниц на госслужбе. Давайте посмотрим, что нас ждет и к чему надо готовиться. Расследователи проанализировали полный список сотрудников Роснефти, который содержит персональные данные, сведения о зарплатах и многое другое, и сопоставили это с информацией из других источников, таких как сайты эскорт-агентств, слитые телефонные и полицейские базы секс-работниц, а также соцсети. Оказалось, что вот таких девушек не 2, не 3, не десяток, а целых 20. Не меньше 20 человек получили очень большие оклады госкомпании только и исключительно потому, что состоят в связях с людьми из топ-менеджмента Роснефти, в том числе и с самим Сечиным. Так, например, 21-летняя Анастасия И на должности главного специалиста в департаменте корпоративной собственности Роснефти получает более 2 миллионов 400 тысяч рублей в год. А вот как ее номер записан в телефонах других людей. Нет, не как главный специалист. Топ-20 полчаса Настя, в скобочках Яна, 170 гр 3 св. 19 лет, 167, вес 52, грудь 4, размер своя Анастасия. Питер, красотка, 50% татарка. 19, 170 гр 4, 53 килограмма, эскорт Яна. Вот заметка о ней на, простите ради бога, сайте «Рынок шкур», где обсуждают разных эскортниц с фотографиями, отзывами и так далее. Сечина скомпрометировать сложно. Знающие его люди говорят, что он любит имидж циничного негодяя. В пресс-секах у него тоже подлец, но его слабость — это не женщины, а алкоголь. Михаил Леонтьев, до которого дозвонились коллеги из Ходорковский лайв, чтобы прокомментировать расследование, ответил так. Или вам пауза нужна? Нет, можете как-то прокомментировать. Ну тогда все, тогда сразу прямо идите туда. Другой аморальный тип из путинского окружения тоже был не чужд продажной любви. Речь про Евгения Пригожина. Близкий к президенту ресторатор, живя в Петербурге, регулярно пользовался платными интимными услугами, выбирая себе девушек на грани совершеннолетия. Об этом рассказало издание «Инсайдер». Как сказано в материале, Пригожин тоже предпочитал девственниц. Журналисты привели рассказ одной из таких девушек, продавшей Пригожину невинность за 40 тысяч рублей. Он называл таких девушек «шампуньки», а они рассказывали весьма интимные подробности о нем. До того, как я к нему пришла, эта девушка, которая сутенерша, личная сутенерша Пригожина, рассказала про то, что у него комплексы насчет маленького члена, и под кожей на члене у него силиконовые шарики. Потом я узнала, что это такая тюремная тема. По словам девушек, специально для интимных встреч бизнесмен снимал несколько номеров в петербургской гостинице на Васильевском острове. Источник The Insider утверждал, что девушек, секс с которыми покупал Пригожин, были десятки. Многие из них подолгу жили в отелях, которые оплачивал глава ЧВК «Вагнер». Собеседница издания также рассказала, что до встречи с Пригожиным ей нужно было пройти осмотр в клинике «Сагаз», чтобы документально подтвердить девственность. И тут тоже, но никак без Путина. Ведь именно этот медцентр курировала старшая его дочь Мария Воронцова и племянник президента Михаил Шеломов. Тамошние специалисты, помимо того, что лечили людей из ближайшего окружения Путина, а также самого Пригожина, который был записан в клинике под чужим именем, обслуживали и элитных эскортниц. А те регулярно наблюдались у гинеколога, сдавали кровь на ВИЧ, сифилис и гепатит, а некоторые из девушек, да, как мы уже сказали, документально подтверждали девственность. Мы понимаем, что ответственность на людях, которые в этой сфере работают, колоссальная. Именно потому, что контроля-то такого со стороны государства нет. Но надо исходить из такой корпоративной этики и самоограничения. И тут, конечно, вопрос. Связан ли с эскортницами сам Путин? Доподлинно сказать сложно. Он очень постарался засекретить многие аспекты своей жизни. Да, мы знаем про его измены с Кабаевой, мы знаем про внебрачную дочь от Светланы Кривоногих, а еще про комнату с шестом во дворце на Черном море. Идеальная атмосфера, чтобы обсудить вопросы бюджета. Лежа среди мягких подушек, президентовы гости могут насладиться и шоу. Этот зал тоже оборудован небольшой сценой. И удивительное дело, на сцене есть специальное возвышение с шестом. Мы даже себе представить не можем, зачем нужен шест на сцене. Может быть, для новогодней елки? Может быть, для гигантской шаурмы?
а может быть для выступления в поддержку Конституции. Многие рассказывают, что Путин любитель стриптиза. Об одном из посещений элитного питерского стриптиз-клуба «Луна» хорошо известно. Оно случилось вечером 25 декабря 1999 года. Туда он пришел в компании друзей на ночное эротическое шоу «Лунная феерия». А уже через неделю после этого в жизни самого Путина случилась новая феерия под самый Новый год. Я подписал указ о возложении обязанностей президента России на председателя правительства Владимира Владимировича Путина. Как он пришел к власти, мы уже рассказывали в самом начале, абсолютно аморальным путем. Парадокс или карма, но дальнейший его путь и все окружение были сплошные беспринципные люди. Говорить об аморальности российской власти можно почти бесконечно. Можно, например, упомянуть про медовые ловушки, которые использует Чечня для того, чтобы затаскивать людей на фронт. Об этом было расследование инсайдера. Или про знаменитый форум МЭФ, на который много и часто свозят эскортниц. Важно понимать только одно. Путин и его окружение аморальны по своей сути. Сколько бы они с трибуны не выступали о морали и нравственности, они просто не могут жить иначе. Эскортницы – часть путинской власти.